О, вот это водопадик. Это я хочу в Ногинске. Да, полностью я его не покажу, потому что, ну, есть такой пешеходный мостик. Ну, лучше не заходить, а вдруг я уроню телефон. Ладно, вот такой вот водопадик. Если что, контент снимается только лишь за то, что вы ставите лайки и подписывайтесь на канал. Ладно, ставьте дальше лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии, если хотите.